Сегодня решил открыть, распаковать, посмотреть еще один сувенир от Близов. Это открывашка «Хозяин таверны». Но открывашка не совсем обычная. Я увидел у нее сзади есть динамик и слот для батарейки. Поскольку пиваса дома нету, не знаю, хорошо это или плохо, я решил потестить с ключом. В общем, интересная штука такая получилась. Давайте я вам сейчас покажу. Я вот так подержу, наверное. То есть легендарный пивас там. И... Ну вот. В принципе, вот такая вот открывашка. Разыграем ее, думаю, уже в скором времени. Поэтому следите за новостями. Скоро будет новое ХС-кафе, новые призы, подарки. По возможности, если что-то еще интересное буду находить, необычное, буду также делать обзор для вас. Все, всем спасибо.